Может, вы что-нибудь расскажете? А? Потом, ладно. Так, это божественная женщина. Подходите. Тоже не хочет идти, да? Вставайте сами, вы же говорите я. Ну что ж такое? Да. Вот встань, встань. Только хорошего, много о нашем священном Боге не надо. Надо простое такое. Почему? Да ладно, тут же о городе Калининграде. Тема-то какая? Да. Вперед. Она вот ей-богу специально, молодец, она одевается всегда вот по теме, поэтому по-разному, красиво. Дорогие друзья, я все-таки хочу возвратиться в день 22 июня 2017 года. Этот день мы с Германом Петровичем отметили тем, что ходили на возложение венков к обелиску 1200 героев, отдавшие здесь, в Кёнигсберге, на подступах Кёнигсберга, и за победу над крепостью, которой возгордилась арийская раса. Но возгордилась напрасно, потому что, уважаемые друзья, я хотела бы, чтобы вы помнили о том, что Господь возвращает нам все земли, которые были незаконно от нас отобраны. Какие-то земли от нас отобраны незаконно? Ну, Я не понимаю, что-то опять не хватит. Пусть прочитает, пусть говорит. Потом скажет. Есть, она правильно говорит. Все правильно. Как и Пруссия, это же никогда не была русской Вадим, землей. Вадим, правильно говорит. почитайте книгу. Ладно, не будем. Это... Все, Серафима, садитесь тогда. Нет, Давайте Ну, читать. прочитайте. Говорите, что думаете. Но вы потом оцените. Прежде чем что-то сказать, вы подумайте сначала. А почему нам какой-то Нет, она говорит? за Русь порубленную, за смерть детей России Бог вернул нам землю русской Пруссии. Это русская земля из родов. На 700 лет они владели нам, и Бог нам вернул Великую Отечественную за то, что пытали людей, бомбили Россию, за то, что детей насиловали. Вот за это вернул. И мы никогда, если кто-то не ставит Он прочтет. на карте нашей России город Калининград, это его проблемы. Наши проблемы — помнить святость того, кто победил здесь. Хорошо, правильно. Нам не забыть тех страшных дней войны, когда глумились над Россией силы зла, но встали на защиту Родины сыны, и Русь святая все перенесла. Ведь правота и правда от Отца свершили правосудие над фашизмом, и спил народ всю чашу до конца. Он сыт по горло германским нацизмом. Народ России вынес испытание, чтобы победу правдой совершить. Теперь преобразим свое сознание, чтобы Творца за все благодарить. Ведь Бог велик и дал нам этот жребий. Народ России вынес, что ему дано. Все для победы на Руси и в небе. Тобой, Господи, одним совершено. Молодец, хороший. Еще раз давайте. О Калининграде еще. Калининграде. Край России у моря Балтийского, здесь победа нам свыше дана, и во славу народа российского миром жизнь утверждает страна. Наш город России отстроен, цветет словно сад, и взошло солнце правды над ним. Русский город наш славный Калининград, он живет, и Россия вся с ним. Край янтарный форпост нашей славы, свет любви воссиял над страной. Запад нашей русской державы сплотил здесь народы отчизны родной. В
Калининграде собор православный. Он дарит нам жизнь и лучи. В единстве народа и сила, и слава, и истина премудро нам звучит, чтобы в мире жила Русь святая. Бог отдал нам этот край земли. Пусть живет Россия родная в вечной славе, в мире и в любви. Вот об этом самом тихо-тихо. Профессор Гемонов, академик Гемонов Виктор Степанович, его эпохальная поэма, будем говорить историческая поэма «7 куполов». Я сегодня работала с лагерем 9-й школы. Они приходили, как раз природа Янтарного края, в произведениях наших писателей и поэтов. И вот 7 куполов я им как раз и читала. Спасибо. А то, подождите, каждый из нас имеет право высказывать свое мнение. Верю, не верю, знаю, не знаю. Слушаем других, принимаем других. Это одно. Следующее. Действительно, до нашествия Тевтонского ордена, древнюю историю почитать очень хорошо, академическую. Все. Действительно, славянские князья правили прусскими и землями бардов и литовскими. И именно мы говорим русские, славянские князья. Это было. Людмила Степановна, спасибо. Здесь был город Королев когда-то. Романов, то есть Романов, это место, где мы живем, город Романов. Да, вот, дорогие друзья, все, хватит. Вот Людмила Степановна этот, как его, сказала о Викторе Степановиче Гемонове. Вот 25 числа было ему 85 лет, юбилей. Ну и мы его широко отмечали. Я вместе с Гемоновым, он меня приглашал. Были и другие, адмирал Егоров там и так далее, в кают-компании Балтийского флота. Были и встречи и в других местах, где он праздновал свой юбилей. Кто характерно. Сегодня я с ним встречался, как его, кто характерно, он очень бодр, очень ясен в уме, 85 лет, очень хорошо понимает все прочее. Вот там мы разбирали сегодня вопрос, вот кадетское движение, юноармейское движение выдумали, и все школьное патриотическое движение. Там и все представители говорили, что это какая-то особенная часть патриотического воспитания вот этого. И Виктор Степанович, как его спросил всех, кто вот там выступал, мы приглашали, ну чего вы развиваете, все, вот это смешиваете, в разброд действуете, каждое движение должно принимать присягу и так далее. Было пионерское движение, одна присяга, и на всех одна была, и все занимались одним делом. Ну и там разобрали вкратце, и нам выяснили и сказали, что Министерство образования делает, не согласует свои действия с Министерством обороны. И поэтому одни делают одно движение, те другое движение, и поэтому мы пишем обращение, все против, чтобы одним был человек, а эти были ветви одного движения. Герман Петрович, отметить, вы же слушаете стихотворение, люди читают, ну пусть прозу, стихи, надо в это время же и отмечать, ведь коротко, но ясно. Вот человек прочитал свои стихотворения о Калининграде, и самое главное, у него есть призыв к тому, что город должен, и город, ну люди, которые живут в городе, молодое поколение, каким образом, я эти строчки просто не мешалась, хотела даже подчеркнуть, очень сильные строчки, очень сильные строчки. Он лучший ветеранский поэт. Вы знаете, так вот почитайте, говорят о городе, о саде, о красоте, о людях, а вот таких строчек, ну я уйму перечитала, а вот то, что отметил этот человек, призвал как работать на современное поколение, как их воспитывать, вот в его строчках. Все эти стихи печатают в самом лучшем альманахе России, янтарные россыпи. Вот в чем дело. Больше никто его не печатает, кроме мы, правильно, да? Вот, знаете, и читает весь народ. Поэтому мы здесь заседаем. Ну, она будет. Не будем спорить. Так, Людмила Степановна, все прекращаем. Выступаем. Мы, так, товарищ медицинский поэт, заслуженный доктор России, Евгений Григорьевич.
Теория не надо. Теория. Не, ну теория. Дорогие друзья, у меня есть одно предложение. Собираясь здесь, мы отдыхаем душой. И поэтому устраивать здесь всевозможные ругачки абсолютно ни к чему. Правильно. Но каждый не имеет права выступлять. Так, тихо. Да. Слушай, с головой. А теперь о Калининграде, о Калининградской земле. Можно женщину так тихо нельзя говорить. Можно мне говорить, или вы будете бесконечно? Можно? Диск солнца цвета красной меди в пучине моря исчезал. День уходил, в нем было все. И боль, и радость, надежды, счастье и любовь уносит он частицу жизни. Как жаль, что не вернется вновь. Да, будут новые рассветы, и новый день уже грядет, несет он взлеты и падения. В нем будет радость и беда, но день ушедший в нашей жизни свой след оставил навсегда. Поэтому, друзья мои, все мы молодые, берегите каждый день, радуйтесь восходу солнца, радуйтесь закату, радуйтесь жизни. А теперь для того, чтобы немножко грустные нотки у нас ушли, я маленькую зарисовку из моей жизни под названием «Сливки». 1975 год. Город Ульяновск. Я работаю заведующим реанимационно-анестезиологическим отделением Центральной городской больницы. Больница новая, большая, на 1250 коек. Отделение реанимации на 2-м этаже, на 1-м административные службы. Июль месяц, жара. Окна операционного блока на солнечную сторону. В операционную жара, как у мартеновской печи. Анестезиологи после наркозов прямиком в душевую. Но случилось неожиданное. Пол душевой не выдержал, затопили бухгалтерию. Главный врач принимает решение закрыть душевую до капитального ремонта. Однажды утром я с дежурным реаниматологом Олегом Никоновым отправились в морг на вскрытие. В эту ночь в его дежурство в отделении скончался мужчина, поступивший с тяжелейшей электротравмой. Проходя мимо больничного пищеблока, увидел на крыше его строителей, ремонтировавших кровлю. «Здорово, мужики! И тебе не хворать! А кто у вас старший?» «Ну, я старший. А поговорить можно?» «А чего же?» Спустился, познакомились. Николай, бригадир ковельщиков. «Никола, тут такое. У нас в отделении потек пол душевой. Помогите наладить». «Надо посмотреть». «Тогда давай так, будем идти из морга, мы тебя кликнем». Осмотрев пол в душевой, Николай поставил точный диагноз. Здесь строители схалтурили. Для гидроизоляции вместо стеклоткани под метлавскую плитку они засунули рубероид, а он воду не держит. Ну и что делать? Ну что делать? Менять пол. А как быстро это можно сделать? Как быстро? Вот что, доктор, ты поставь своих парней, пусть они срубят плитку, уберут рубероид, мы придем с ребятами и все наладим. А что это будет стоить? Ну что стоит? Как с вас пару бутылок спирта. Ударили по рукам. Свободные от занятости в операционных доктора лихо взялись за дело, а я ушел в кабинет и стал готовиться к докладу на общебольничную врачебную конференцию по теме кислотно-щелочного равновесия. Погрузился с головой в литературу. От работы отрывал стук в дверь. Голова Николая. «Доктор, иди смотреть, мы все сделали». Пол душевой сиял глазурованной плиткой. Мы ведь под плитку для надежности 2 слоя стеклоткани положили. Вы вот что, пару-тройку деньков не пользуйтесь душевой, пусть раствор схватится. И только здесь я вспомнил об обещанных бутылках. Пошел к старшей операционной сестре, у которой хранились запасы спирта. На месте ее не оказалось. Увидел в коридоре хитромудрую санитарку Александру Павловну. «Павловна, а где Гафорина?» «Евгений Григорьевич, так сегодня суббота. Короткий рабочий день, она ушла».
Вот это я попал. Что случилось? Да, мужики отремонтировали пол душевой. Обещал пару бутылок спирта. Да, спирт только у Галины Александровны. И как быть, что делать? Евгений Григорьевич, а может дать им сливки? Что? Вы думаете, спирт, отработанный в операционных, я выливаю в раковину? Нет, я его собираю для дела. Вы думаете, почему сантехники и электрики по первому зову берут к нам в отделение ремонтной работы? Плесну им пузырек сливочек, и они как мухи на мед. Найдешь пару бутылок своих сливок, постарайтесь. Павловна принесла бутылки, вручила Николаю. В понедельник, когда я приехал на работу, у входа в больницу меня поджидал Николай. Доктор, здравствуйте, можно вас на минутку? Здорово, Никола, что случилось? Тут такое. Вы не объясните, что с нами было? А что с вами было? В субботу мы пошабашили. Взяли на кухне кастрюлю с макаронами по-флотски, прихватили спиртяшку и ушли в лесок на полянку отметить завершение трудовой недели. Выпили по грамульке, и я отрубился. Проснулся надо мной звезды. Кенты мои храпят непробудно. Пытался их растормошить. А где там? Одна бутылка спирта почта, вторая целехенька. Взял ее и потопал домой. А проживая здесь недалеко в финских домиках, пришел, спрятал бутылку во дворе. Жена меня встретила по полной программе. Завалился на диван на веранде и храпака. Проснулся утром, жены нет. Голова трещит. Вышел на крыльцо, сел. Идет сосед Василий. Здорово, Никола, ты что такой хмурый? Да вчера поддали, башка трещит. Так надо подлечиться. Вспомнил о спрятанной бутылке. Сели с Василием на веранде, выпили по стопорю. А дальше рассказывала жена. Когда она вернулась из магазина, на диване лежали два алкаша. Свой-то куда, ладно, а Васька-то есть зачем? В сердцах схватила бутылку со спиртом, швырнула ее в надворный туалет и потопала к жене Василия. Но и Катька ничего не смогла сделать с ним. Тогда Катерина вернулась домой, прихватила тележку, взяла сына, и они втроем загрузили Ваську на тачку и увезли в Освояси. Доктор, так что с нами было? И тут вспомнилось слово «сливки». Вот это сливки. В те годы одноразовых шприцов не было. И для проведения наркозов использовались стеклянные рекордовские шприцы. При частой стерилизации кипячением они быстро выходили из строя. И мы приспособились промывать их и закладывать в стерилизаторы со спиртом. А для наркоза применялись сильнейшие снотворные. Ексинал, терпентал, миролаксанты. Видимо, частицы этих веществ и попадали в спирт. При их передозировке могла произойти остановка дыхания. При этой мысли у меня похолодело у крыса и копчика. Все могло закончиться коллективными похоронами и моей посадкой в тюрьму на долгие-долгие годы. Так что с нами было, доктор? Право не знаю, Никола, что с вами было. Слава Богу, вы все живы, и спасибо вам за пол душевой. Видите, поучительный какой рассказ. А где печаталось это? Еще не печаталось? В одном экземпляре. Это, я скажу, он выпустил маленькую книжку, и в этой книжке все напечатано. Нет, в этой книжке нет, это новые вещи. Да? Вот сюда, чтобы вас видно было. Вот сюда. Вот все, стоять. Раз пошло такое веселье, прочитаю я вам треугольник таврический. Лимонный блеск заката сквозь лист ажурных попад. Ты, Таврия, когда-то несла в себе печаль, где пыльные поляны да белозубость скал, прилив морской медвяный сквозь гальку слова. Арбаит покатилась в колючках трав степных.
Любовь уже случилась в разливах грозовых. Красавица из ссыльных, но Господом храним. Поэт любви обильный был принят и любим. Где пушкинское лето неслось среди дворцов, в начале слез поэта не понял Воронцов. Окутанное тайной все было до конца. Брегам отчизны дальней неслись мечты певца. Бахчисарай заветный, где розы Пушкин нес, возник в стихах поэта под звук бессмертных слез. А поскольку у меня все не по теме, то Дмитрий Михайлович мне вот предложил прочитать стихотворение такое, и я не отказалась. Поэты, мы заблудшие души, скитальцы ночи, нас интриги мирские не тешут, не греют, лишь тогда наше сердце поет и кричит, если где-то бедой или гармонией веет. Мы настроены лишь на волну красоты, и другого порядка душа не приемлет. Наша доля фантазии или мечты. Не хотим мы смотреть в почерневшую землю. Но однажды, едва только смежешь глаза, ты услышишь, как бурей пространство взорвется, и как колокол звон ответная гроза. Наше сердце в боли до слез рвется. Мы заблудшие души, скитальцы ночи, только в звездной тиши черпаем вдохновение. Когда свыше веленья диктуй, пиши, мы истории ловим прикосновения. Стихотворение и мысль. Сейчас звездные души, вот ночью, когда звездное небо, вы побудьте на улице или где-то в поле и посмотрите на звезды. Благодарю. Да-да, и обязательно что-то у вас здесь появится. Вот я был солдатом, вот, 4 года курсантом, в караул ходил, ночью везде там, вот их там, небо, понятно, да? Ну, давайте вы, поэт, наверное, да, впервые. Скажите-ка, кто вы такая? Тихо, осторожненько. Сюда впервые вышла на Только, пожалуйста. Ну ладно. Здравствуйте всем. Александра Петровна. Александра Петровна Серова. Я младенец по сравнению с вами. Ну, давайте, Александра. Грудной ребенок. Я не знаю, где встретиться все вместе. Нам придется с тобой. Глобус крутится, вертится, словно шар голубой. И мелькают города и страны, параллели меридианы. И нигде таких мундиров нету, по которым нам бродить по свету. Знаю, есть неизвестная широта и широт. Там нам дружба чудесная непременно сведет. И узнаем мы тогда, как смело каждый брался за любое дело. И края, в которых мы бывали, люди в картах мира отмечали. Кто живет в общежитии, тот поет этот гимн. И его по традиции называют своим, потому что мы народ горячий, потому что нам нельзя иначе, потому что нам нельзя без песен, чтобы в сердце не закралась плесень. Потому что мы народ горячий, потому что нам нельзя иначе,
Потому что нам нельзя без песен, потому что мир без песен тесен. Спасибо вам. Я о себе вам расскажу. И это будет созвучно вам, всем нашему поколению, особенно кто жил в деревне. 3 коротких стихотворения. Коротких. Давайте. Коротких. Белая сирень стояла у моего окна, ее гроза трепала, плакала она. Я на печи сидела, страх одолевал меня. Как помочь сирени, совсем не знала я. Я грозу просила: сирень ты, пощади, она ведь так красива, она должна цвести. И гроза услышала, в сторону ушла. Сирень мне улыбнулась, ей другом стала. Я теперь храню святую память. Прошу грозу щадить сирень, цветы сирени душу ранят. Зовут в деревню каждый день. Теперь немножко черты характера. Я как бы о себе все это у меня. Совесть свою никому не отдам, даже в ущерб моей жизни, и за деньги никогда не продам. Лучше останусь я нищей. Совесть мерила всей моей сути, фундамент, на котором стою. Совесть зовет быть добрее и лучше, помогает держаться на самом краю. Совесть помогает быть человеком, несовершенство свое понимать, принимать и трудиться душою об этом, и очень бояться других осуждать. Не дай Боже считать себя выше других. Больше глупостей и не придумать. Лучше сегодня глупой я покажусь для одних, а завтра другие осудят. И буду за это я вам благодарна. Буду искать, спросив лишь себя, а совесть свою из глубин и завалин попрошу откопать тайники бытия. А теперь о нас всех, о нас оптимистах. 80 или 18. 18, а я не верю. Жизнь летит и бьет ключом. Я смело открываю интересом двери. Не хочу дружить с диваном и врачом. Меня ждет вперед дорога, скандинавская ходьба манит. Друзей улыбки строят дорогого, и на мужчин порой с улыбкой глаз горит. Детям я желаю счастья, всеми фибрами души, Господи, отведи от них несчастья, а вот трудиться до изнеможения научи. Научи любить самих себя по правде, а это значит, что щадить себя нельзя, а это значит, что любимых ради не жалеть противной жалостью себя. Умереть хочу в пути, от забот родных избавлю. В 100 лет дорогу я туда сама смогу найти. Поверь мне, я ведь вовсе не лукавлю. Спасибо. Спасибо. Она, видно, долго только. Медицинская работа. Сразу чувствуется. Ну, Коллега добрая. Вот здесь Лилия Козлова, вы что-то, наверное, подготовили? Совсем больше теперь А? Много, ну, конечно. Совсем Вперед. Да что, ну, пожалуйста. медицинского работника